Всем привет, с вами канал Фанат R2R. Сегодня мы поговорим, какие поезда когда-либо встречались на станции Карпинск. К вам есть просьба, подпишитесь на мой канал. Ну ладно, начнем. Первый на сегодня поезд — это снегоуборочный поезд, но номер я его, к сожалению, не знаю, поэтому информации таковой про него и нет. Второй поезд — это электровоз постоянного тока. Это тепловоз ТЕМ-25365. Информация о нем.